Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире передача «Первая помощь». С вами Елизавета Алексеева. Сегодня в нашей передаче мы говорим о пиелонефрите у детей. Чтобы узнать об информированности населения о пиелонефрите, мы провели опрос. Знаете ли вы, что такое пиелонефрит? Нет. Да, это болезнь почек. Нет, не помню. Ой, первый раз слышу. Нет, честно сказать, не знаю. Спасибо. Это воспаление почек. Ну, знала, честно, что-то подзабыла. Заболевание с почками? Нет, не знаю. Нет, к сожалению. А знаете, как это предотвратить у ребенка? Чтобы он, наверное, не переохлаждался. Не переохлаждаться. Надо потеплее одеваться. Ну и вовремя обращаться к врачам. Не переохлаждаться, побольше воды. Ну и, конечно же, под наблюдением врача периодически сдавать анализы. Если к врачам обратиться, что дадут, то и будешь, наверное, выполнять. В результате опроса мы выяснили, что население плохо знает об этом заболевании. Пиелонефрит – это бактериальное воспаление ткани почек, проявляющееся картиной инфекционного заболевания, особенно у детей раннего возраста, характеризующееся лейкоцитурией и бактериурией, а также нарушением функционального состояния почек. Течение пиелонефрита может быть острым и хроническим. Также пиелонефрит может быть необструктивным, без нарушения оттока мочи, и обструктивным, с нарушением оттока мочи. Пиелонефриту подвержены дети всех возрастов. На первом году жизни девочки и мальчики болеют с одинаковой частотой, а после года пиелонефрит встречается чаще у девочек, что связано с особенностями строения мочевыводящих путей. Инфекционное воспаление в почках вызывают микроорганизмы, бактерии, вирусы, простейшие или грибы. Основной возбудитель пиелонефрита у детей – это кишечная палочка. При хроническом пиелонефрите нередко обнаруживаются микробные ассоциации, то есть наличие нескольких возбудителей одновременно. В почки микроорганизмы могут попадать несколькими путями. Первый путь – это гематогенный. По крови, из очагов инфекции в других органах, например, в легких, в костях. Этот путь распространения возбудителя имеет наибольшее значение у новорожденных и грудничков. У них пиелонефрит может развиваться после перенесенной пневмонии, отита и других инфекций. У детей старшего возраста гематогенное распространение возбудителя возможно при тяжелых инфекциях, например, бактериальный эндокардит или сепсис. Второй путь распространения инфекции – это лимфогенный. Он связан с попаданием возбудителя в почки через общую систему лимфообращения между органами мочевыделительной системы и кишечником. В норме лимфа оттекает от почек к кишечнику, и инфицирование не происходит. Но при нарушении свойств слизистой кишечника, застое лимфы, например, в случае хронических запоров, при жидком стуле, при кишечных инфекциях, при дисбактериозе возможно инфицирование почек кишечной микрофлорой. Третий путь распространения инфекции – это восходящий. От половых органов, ануса, мочеиспускательного канала или мочевого пузыря микроорганизмы поднимаются к почкам. Это наиболее распространенный путь инфицирования у детей старше года, особенно у девочек. В норме мочевыделительные пути сообщаются с внешней средой, поэтому всегда есть возможность попадания в них микроорганизмов. При нормальном функционировании органов мочевыделительной системы и хорошем состоянии местного и общего иммунитета инфекция не развивается.
Возникновению пиелонефрита способствуют две группы предрасполагающих факторов. Это со стороны микроорганизмов и со стороны самого ребенка. Со стороны микроорганизмов таким фактором является высокая вирулентность, то есть высокая заразность, агрессивность и устойчивость к действию защитных механизмов организма ребенка. А со стороны ребенка развитию пиелонефрита способствует нарушение нормального оттока мочи при аномалиях строения почек и мочевыводящих путей, при камнях в мочевой системе и даже при дисметаболической нефропатии, когда мелкими солевыми кристалликами забиваются канальцы почек. Застой мочи при функциональных расстройствах – это нейрогенная дисфункция мочевого пузыря. Пузырно-мочеточниковый рефлюкс, то есть обратный заброс мочи от мочевого пузыря в почки любого происхождения. Благоприятные условия для восходящего инфицирования – это недостаточная личная гигиена, неправильное подмывание девочек, воспалительные процессы в области наружных половых органов, промежности и ануса, непролеченный вовремя цистит или уретрит. Любые острые и хронические заболевания, снижающие иммунитет ребенка, сахарный диабет, переохлаждение, глистная инвазия. У детей до года к развитию пиелонефрита предрасполагают переход на искусственное вскармливание, введение прикормов, прорезывание зубов и другие факторы, увеличивающие нагрузку на иммунную систему. Симптомы пиелонефрита достаточно сильно отличаются у разных детей в зависимости от остроты воспаления, тяжести процесса, возраста ребенка, сопутствующей патологии и так далее. Можно выделить следующие основные симптомы пиелонефрита. Повышение температуры – один из основных признаков, нередко являющийся единственным. Беспричинные подъемы температуры. Обычно температура повышается до 38 градусов и выше. Симптомы интоксикации – вялость, сонливость, тошнота, рвота, снижение или отсутствие аппетита, бледный или серый оттенок кожи. Как правило, чем тяжелее пиелонефрит и чем младше ребенок, тем более выраженными будут признаки интоксикации. Боли в животе или поясничной области. Дети в возрасте до 3-4 лет плохо локализуют боли в животе и могут жаловаться на разлитые, то есть по всему животу боли, или на боль вокруг пупка. Старшие дети часто жалуются на боли в пояснице, чаще односторонние, так как обычно в процесс вовлекается одна почка, боли в боку и внизу живота. Нарушение мочеиспускания – необязательный признак. Возможно, недержание мочи, учащение или редкие мочеиспускания. Иногда мочеиспускание бывает болезненным, если присутствует цистит. Изменение внешнего вида мочи. Моча становится мутной, может иметь неприятный запах. У новорожденных и грудных детей пиелонефрит проявляется симптомами выраженной интоксикации, высокой температурой до 39-40 градусов, возможно возникновение фебрильных судорог, срыгиваниями и рвотой, отказом от груди или смеси или вялым сосанием, бледностью кожи, снижением массы тела или отсутствием прибавки в массе, обезвоживанием, которое проявляется сухостью и дряблостью кожи. Малыши не могут предъявить жалоб на боли в животе, и их аналогом выступает ни с чем не связанное беспокойство ребенка или плач. Нередко у них на фоне пиелонефрита возникает расстройство стула, что в сочетании с высокой температурой и рвотой и признаками обезвоживания затрудняет диагностику пиелонефрита. Хронически рецидивирующий пиелонефрит протекает с чередованием периодов полной ремиссии, когда никаких симптомов и изменений анализов мочи у ребенка нет, и периодов обострений, во время которых возникают те же симптомы, что и при остром пиелонефрите. У детей, длительное время страдающих от хронического пиелонефрита, появляются признаки инфекционной астении, раздражительность, утомляемость, снижается успеваемость в школе. Если пиелонефрит начался в раннем возрасте, он может приводить к задержке физического, а в ряде случаев и к задержке психомоторного развития.
Рецидивирующее течение пиелонефрита, особенно на фоне урологических аномалий, нередко приводит к необратимым повреждениям почки с развитием вторичного сморщивания и хронической почечной недостаточности. Наиболее непредсказуемо латентное, скрытое течение пиелонефрита. Отсутствие клинических проявлений не вызывает чувства тревоги у пациентов и их родителей, в связи с чем лечение не проводится, что способствует развитию необратимых изменений в почках и приводит к почечной недостаточности. Пиелонефрит – серьезное заболевание, требующее своевременного адекватного лечения. Отсрочка в лечении, недостаточный объем проводимых лечебных мероприятий могут привести к развитию осложнений. Осложнения острого пиелонефрита связаны чаще всего с распространением инфекции и возникновением гнойных процессов. Это абсцессы, воспаление околопочечной клетчатки, уросепсис, бактериемический шок и так далее. А осложнения хронического пиелонефрита обусловлены обычно нарушением функции почек. И тогда возникает нефрогенная артериальная гипертония и хроническая почечная недостаточность. К какому врачу обратиться, если вы заподозрили у своего ребенка острый пиелонефрит? Да даже если у ребенка имеются беспричинные повышения температуры периодически, все равно ведь нужно обратиться к врачу. При остром пиелонефрите обычно начинает обследование и лечение педиатр, а затем назначается консультация нефролога. Детей с хроническим пиелонефритом наблюдает нефролог, а при наличии каких-то аномалий мочевыводящих путей дополнительно наблюдает уролог. По показаниям может быть назначена консультация других специалистов, так как лечение очагов инфекции в организме поможет избавиться и от хронического пиелонефрита. В остром периоде пациента лечат обычно в стационаре. При остром пиелонефрите, также при обострении хронического пиелонефрита, очень важно соблюдение режима. Температурящим детям и детям, предъявляющим жалобы на боли в животе или в пояснице, необходим постельный режим. Важно также соблюдение диеты. Основной целью диеты является уменьшение нагрузки на почки и корректировка обменных нарушений. Рекомендуется диета белково-растительная, с исключением любых раздражающих продуктов – пряностей, острых блюд, копченостей, жирных блюд, наваристых бульонов. Питьевой режим должен быть расширенным, то есть ребенок должен получать жидкости на 50% больше возрастной нормы. Увеличение количества жидкости уменьшает раздражающее действие мочи на воспаленную слизистую оболочку, способствует вымыванию продуктов воспаления. Соль ограничивать не надо. Но, конечно, соленые продукты, такие как, допустим, соленая рыба или соленые огурцы, например, ребенку употреблять не следует. Однако, если отмечается нарушение функции почек или нарушение оттока мочи, соль и жидкость ограничивают. Основой медикаментозного лечения острого пиелонефрита является антибактериальная терапия, которая проводится длительно. Очень важно для излечения соблюдать все рекомендации лечащего врача. При хроническом пиелонефрите необходимо комплексное восстановительное лечение. Наша передача подошла к концу. До свидания. Берегите себя и своих близких.